Благословенный день сегодня, день, который дает нам Господь. И я бы хотел, чтобы мы все получили большую благодать сегодняшнему соли, 1 Коринфянам, 1 глава, 17 по 21 стих. Ибо Христос послал меня не крестить, а благовествовать не в премудрости Слова, чтобы не упразднить креста Христова, ибо Слово о кресте для погибающих юродство есть, а для нас спасаемых сила Божия, ибо написано: Погублю мудрость мудрецов и разум разумных отвергну. Где мудрец, где книжник, где совопросник века сего? Не обратил ли Бог мудрость мира сего в безумие? Ибо когда мир своей мудростью не познал Бога в премудрости Божией, то благоугодно было Богу юродством проповеди спасти верующих. Аминь. Люди из-за грехопадения Адама и Евы, прародителей человечества, потеряли очень важную духовную способность, духовное зрение. Они утратили способность видеть точно и истинно, считывать все вещи в этом мире. В нашей жизни одной из самых важных вещей является точка зрения, потому что в зависимости от того, в какой точке зрения человек смотрит на мир, других людей и себя, меняется его жизнь. Нужно иметь правильное и точное мировоззрение и взгляд на жизнь. Но из-за греха... Они совершенно извратились. Для того чтобы наш искаженный взгляд снова скорректировать, нам нужны духовные очки. Нам нужно использовать духовные очки, чтобы видеть и судить обо всех вещах истинно и точно. Что же является духовными очками? Это крест Господь. Исходя из моего короткого опыта, можно увидеть, что когда смотришь на мир и на историю через крест, можно по-настоящему видеть истинные вещи. Также, когда смотришь через крест Господа на друга, других и на себя, можно увидеть все самым наиточным образом. Смотрите на этот мир других людей и себя самого через крест Господа Иисуса Христа. И тогда ваш взгляд не будет искажаться, и вы сможете увидеть вещи в их истинном свете. Но что происходит, когда мы забываем о кресте и начинаем смотреть своими глазами на этот мир, смотреть на себя и на людей? В таком случае все, мир, люди и сам человек будут выглядеть в искаженном свете. Во-первых, если мы будем смотреть без креста, и через крест на этот мир и его историю нам будет видно только отчаяние. Посмотрите на облик нашего мира сегодня. Коронавирус всем нам заградил путь вперед. Посмотрите на экономику всех стран мира. Можно сказать, что экономика всего мира откатилась назад. Если смотреть только на эту надвигающуюся действительность, жизнь становится очень тяжела. Но если посмотреть на мир и историю этого мира через крест, становится видна надежда. Как бы ни было трудно и тяжело в этом мире, несмотря на отчаяние, когда мы смотрим на мир через крест Христов, всегда есть надежда. Поэтому взгляд христианина на историю — это пессимистично-оптимистическая точка зрения. Если бы это была жизнь и мир, обреченные на погибель, тогда бы зачем Иисусу Христу было умирать на кресте за меня? Сотворивший все всемогущий Бог умер за меня на кресте, чтобы спасти меня. Когда начинаешь размышлять об этом факте, даже среди отчаяния появляется надежда. Когда мы смотрим на мир и свою жизнь таким образом, то есть через крест Господень, всегда становится видна надежда спасения. Поэтому, хотя и кажется, что коронавирус захватил эту землю, мы не погибнем. И эта трудная ситуация пройдет свое время, Божье время. Если человек верует в Иисуса Христа, он должен знать, что это не время отчаиваться и воздыхать. Но это время показывает нам, что скоро может появиться шанс для нас, и мы должны готовиться к Нему. Мы должны прилагать еще больше усилий, чтобы духовно бодрствовать, молиться и изучать Писание. Когда придет этот шанс, мы должны быть способны ухватиться за Него мертвой хваткой, как лев хватает свою добычу, и не отпускать его. Может быть, обстоятельства окружили нас сегодня со всех сторон, однако для христианина они не означают смерть, они не означают отчаяние или погибель. В жизни любого человека бывают трудности и проблемы. Но как Библия говорит нам во втором Коринфянам 4 глава 8 стих, бывает так, что мы притесняемы отовсюду. Бывает так, что нам легче умереть, потому что жить очень сложно и тяжело. Бывает так, что мы не можем заснуть, потому что этот мир выглядит таким пугающим и кажется, что я вот-вот потерплю крах. Конечно, ситуация действительно может быть таковой. Но в большинстве случаев наши глаза преувеличивают проблему гораздо больше, чем она есть в реальности. Когда мы забываем о кресте Иисуса Христа, нам ничего не остается, как только испытывать отчаяние и тревогу в своей жизни. Какой безнадежной не была бы действительность, если смотреть на мир и на проблему через крест, даже среди отчаяния будет изобиловать надежда. Потому что кто управляет и творит историю этого мира и нашу личную жизнь? Это не мы сами и не какие-то люди. Это не политики, которые стоят во главе государства. Мы должны знать, что это делает только живой и всемогущий Господь, наш Господь. Бог держит в своих руках историю этого мира. Поэтому, если мы забываем о кресте, становится видно отчаяние. Но если мы думаем о кресте, видна надежда. Возлюбленные, благословляю вас, чтобы вы смотрели на этот мир и себя самих исключительно через крест Христов. Во-вторых, если мы смотрим на себя и людей без креста, мы видим в глазу других даже соринку, в то время как в своем глазу не замечаем даже бревна, как написано в Матфея 7 главе 3 стихе. Когда мы смотрим на других без креста, исчезают смирение и любовь, но появляются гордыня, зависть, споры, раздоры. Но если мы смотрим на себя и на других людей через крест, мы начинаем толковать все совершенно иначе. Однако, когда мы забываем о кресте, то смотря на себя и на все в этом мире, возвышается только своя собственная праведность. Так как человеку не видны собственные недостатки и грехи, а видна только собственная правда, ему ничего не остается, как только впадать в гордыню. Однако, когда мы смотрим на себя через крест, мы начинаем видеть свой истинный облик становится видеть свой грех. Грех человека, который не может без стыда стоять перед Богом и людьми. Человек, приходя перед крестом, всегда видит свой грех. Пред крестом не может быть праведника. Когда человек живет вне креста, он автоматически становится высокомерным. Когда человек живет без креста в своем естественном облике, он замечает только недостатки других. Но когда человек живет с крестом и смотрит на себя через крест, он не может не стать кротким. Апостол Павел был тем человеком, который всегда смотрел на себя через крест. Он прожил такую замечательную жизнь, что наша жизнь не идет ни в какое сравнение с ним. Однако он всегда смотрел на себя через крест, и поэтому всегда осознавал, что он является грешником. В первом послании к Тимофею, 1 глава, 15 стихе, он сам себя называет первым из грешников. Он всегда размышлял об этом. Павел, который прошел через крест, всегда был благодарен Богу за то, что Бог использовал его как драгоценный сосуд, несмотря на то, что он был настолько грешен. Он знал, что это произошло не за его праведность или способности, но исключительно по благодати Божией. Он также знал, что эта благодать возможна только тогда, когда, пройдя через крест, человек получил прощение грехов. Поэтому в первом послании Коринфянам, 15 глава, 10 стих, он исповедует, но благодатью Божию есть то, что есть. А в Галатам 6 глава 14 стих он говорит, «А я не желаю хвалиться, разве только крестом Господа нашего Иисуса Христа». Он смотрел на себя перед крестом, и поэтому не мог гордиться собой. Апостол Павел был человеком, который до встречи с Иисусом Христом имел много поводов для гордости самим собой. Филиппийцам 3 глава 4 стих он говорит, что может надеяться на плоть. Хотя я могу надеяться и на плоть. Если кто другой думает надеяться на плоть, то более я. Далее, филиппийцам 3 глава с 5 по 7 стих он поясняет. Обрезанный восьмой день из рода Израилева, из колена Вениаминова, еврей от евреев, по учению фарисей, по ревности гонитель Церкви Божией, по правде законно непорочной. Но что для меня было преимуществом, то ради Христа я почел читаю. Поэтому измененный после встречи с Иисусом Христом Павел исповедует следующим образом. 1 Коринфянам, 1 глава, 31 стих, 2 послание Коринфянам, 10 глава, 17 стих, хвалящийся хвались Господа. Почему же Павел громко говорит о том, что мы не должны гордиться этим миром? Более того, почему филиппийцам 3 глава, 8 стих он говорит, что все в этом мире почитает за сон? Он исповедует, да и все почитает ради превосходства познания Христа Иисуса Господа моего. Для Него я от всего отказался и все почитаю за сорт, чтобы приобрести Христа. Аминь. Сегодня, если мы также искренне встретимся с Господом Иисусом, мы тоже изменимся. Если я искренне встречусь с Иисусом Христом, Господом Воскресения, который понес ради меня крест, умер и через три дня воскрес, я тоже изменюсь. Если я сораспнусь на кресте Господа, а во мне будет жить Господь, я буду смотреть на этот мир совершенно иначе. Но если мы останемся по-прежнему вне креста, мы будем обречены все больше погружаться в холодную гордыню. Но когда мы будем жить с крестом, наша жизнь будет прекрасна, прекрасна, как драгоценный камень, и будет источать благоухание. Но если человек живет вне креста, на что он все время смотрит? Он смотрит на свою грязную самоправедность и гордится собой. Поэтому живет в глупости и высокомерии. Но тот, кто живет с крестом, всегда видит свой грех, поэтому ему нечем гордиться. Желаю всем прихожанам церкви мир, чтобы они жили с крестом. Благословляю, чтобы мы могли сораспять себя на кресте и жить в прекрасном смирении. Аминь. Когда мы смотрим на себя через крест, виден наш собственный грех. А когда смотришь на других через крест Господа, странным образом уже не видишь грешника, но видишь человека, которого так сильно любит Бог. Даже тот человек, который причинил тебе так много проблем и делал тебе больно, выглядит как человек, которого очень любит Бог. Даже тот, кто заставлял тебя проливать горькие слезы и нанес огромную рану твоему сердцу, даже такой человек, если смотреть на него через призму креста Господа, будет для нас выглядеть человеком, которого возлюбил Бог. Аминь. Он станет для нас человеком, которого Бог считает драгоценным в своих очах. В Иоанна 3, глава 30 3 стих есть следующее исповедание Иоанна. Простителю. Он говорит, ему должно расти, а мне умоляться. Живя в этом мире, мы встречаем людей, которые причиняют нам страдания и делают нашу жизнь трудной. Есть люди, которых мы ненавидим и не хотим быть рядом. Как можно быть рядом с тем, который постоянно колит себя своими шипами? Есть люди, которые говорят некультурные слова и изливают из своих уст только зло. Но удивительная вещь, если мы поставим перед собой Господа Иисуса и посмотрим на них через крест, мы услышим, как Бог говорит о них. Я люблю этого человека. У меня есть ожидание на этого человека. Тогда разве я не должен полюбить этого человека, если он мой враг? Даже если он мой враг, мы должны его любить. Если смотреть глазами Господа, можно увидеть их совсем в другом свете, отличном от своего собственного суждения о них. Попробуйте посмотреть на своих врагов через крест. Посмотрите через крест на тех, кто причинил вам боль. Тогда вы узнаете, что они такие же, как и вы, возлюбленные сыновья и дочери Божьи. Вы сможете узнать, что и они тоже драгоценны в очах Божьих. Тогда мы поймем, что с ними нельзя обращаться как попало, ненавидеть или унижать. Камень. Нельзя судить о них как заблагорассудиться или обвинять их. Нельзя относиться несправедливо или уничижать. Отныне прихожане церкви мир должны изменить свой взгляд. Смотрите даже на своих врагов через крест Иисуса Христа. Тогда вы увидите, что Бог не на вашей стороне и не на стороне этого человека, но только на своей Божьей стороне. Вы верите в это? Бог не всегда на нашей стороне. Мы можем думать, что раз мы верим в Иисуса Христа, значит Бог всегда должен быть на нашей стороне. Но это не так. Бог не на нашей стороне и не на стороне другого человека. Бог всегда только на своей стороне. 바라면서, Когда Бог смотрит 네. на что-либо, Он выбирает, что, он что есть праведно и истинно. Если смотреть на считаю, этот мир через крест, можно нет, понять, кто тот человек, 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 которого человек, которого я должен, человек должен ценить и считать драгоценным. Мы Если мы, мы отбросим свое кроличье, а глаза и уши Господа станут людей. нашими, мы сможем смотреть на все в этом мире, в истинном свете. Когда у меня не было веры, у меня тоже были люди, которые для меня были трудными, такие как Калю, Тогда я думал, что Бог на моей стороне и просил, чтобы Он наказал их. Но Бог так не делает. Мощение в руках Господа. Бог сам судит, нужно ли наказать этого человека или нет. Поэтому прошу вас, чтобы вы смотрели на людей не по своему взгляду и не по своим мыслям, но смотрели на людей глазами Божьими. Также не смотрите на проблему через призму своих чувств, но смотрите в Божьим сердце. Бывает так, что нам на жизненном пути встречаются люди, которых мы очень очень ненавидим. И сами получаем от этого огромный стресс. Один человек так ненавидел другого, что это стало для него непреодолимым стрессом, и у него парализовало правую сторону головы. Произошел отек глаз, от чего веки не открывались. Сейчас этот человек уже почти восстановился от болезни, но еще не полностью. Он сказал, что он так ненавидел другого, что от этой ненависти заболел сам. Но по великой милости Божьей он осознал, что проблема крылась не в другом человеке, а в нем самом. По благодати Божией, по удивительной благодати Божией, он посмотрел на другого человека через крест, и тогда произошли удивительные дела. Перед ним стоял совершенно другой человек, не тот, которого он знал раньше. Это произошло не потому, что этот другой человек изменился, но изменились глаза, смотревшие на него. Удивительно, но теперь перед глазами был такой же драгоценный в очах Божий человек, возлюбленное Божьим чадо. Перед глазами был драгоценный человек, о котором Бог сказал, «Не нужно ненавидеть, но не суди о нем, как тебе вздумается, не обвиняй его по своему произволу, не уничижай его». В тот день, когда я осознал это, я обрел большую благодать. Эта благодать заключается в том, чтобы не судить о людях по-своему, не обвинять их и ненавидеть их. Я получил большую благодать не унижать и не уничижать людей, возлюбленных. Если смотреть на мир, на себя и на других людей через крест, становится видна надежда и любовь, а также виден грешник. Если смотреть на мир, на себя и на других вне креста, будет видны отчаяние, грешник и праведник. Если собираются люди, которые естественным образом на все смотрят через крест, на этом месте работает мир Божий. Но если встретятся люди, которые на все смотрят без креста, на таком месте происходит раздор, потому что их мнения разделяются. Они не могут примириться, среди них нет гармонии, поэтому их накрывает волна ненависти. Люди, которые находятся в плену своей самоправедности и гордыни, ни за что не могут примириться с другими людьми. Но когда встречаются люди, которые по благодати креста считают других лучше себя, на таком месте нет раздора, нет спора, нет спора из-за мнений. Корейская церковь, о которой говорится сегодня в тексте, была очень выдающейся церковью. В первом послании Коринфяна, первая глава пятой стих, так говорится о ней, потому что в нем вы обогатились всем, всяким и всяким познанием. Мы можем предположить, опираясь на эти слова, что в этой церкви было очень много по превосходных людей. А в первом послании Коринфянам, первая глава 7 стих сказано, так что вы не имеете недостатка ни в каком даровании, ожидая явления Господа нашего Иисуса Христа. Через что мы можем узнать факт, что эта церковь, к тому же, была повелена духовно очень горячей церковью. Но, несмотря на это, у коринфской церкви была одна серьезная проблема. Церковь разделилась на несколько лагерей, между которыми были споры и раздоры. Церковь в Коринфе была основана апостолом Павлом, но как только Павел оставил церковь, в ней начались большие раски, узнав об этом, апостол написал первое послание Коринфянам, чтобы укорить их в этом. Уже с первой главы Павел не ходит вокруг да около, но конкретно касается темы разделения и конфликта и делает замечания по этому поводу. Он также называет им способ, как можно прекратить конфликт, ставший большой проблемой для их церкви. Этот способ на самом деле очень превосходный, и этот способ есть крест. Апостол Павел в первом послании к Коринфянам, первая глава 18 стих говорит, «Ибо слово о кресте для погибающих юродства есть, а для нас спасаемых сила Божия». Апостол Павел говорит прямо, что проблема коринфской Церкви была в том, что в ней забыли о кресте. Люди не смотрели на себя и на других людей через призму креста. Он говорит о том, что такая проблема возникла из-за того, что они смотрели на себя и других вне креста. Поэтому Павел прямо говорит о том, как разрешить эту проблему. Он снова объясняет им истину креста. В 1 Коринфянам 1 глава с 11 по 13 стих он говорит, «Ибо от домашних воинов сделалось мне известно, о вас, братья мои, что между вами есть споры. Я разумею то, что у вас говорят, я Павлов, я Аполосов, я Кифир, а я Христос. Разве разделился Христос? Разве Павел распялся за вас? Или во имя Павла вы крестились? Эти люди были красноречивы. Они обладали богатыми знаниями имели всевозможные дары, поэтому они возгордились. Эти дары были получены от Бога, но они гордились и спорили, чей дар больше, чей дар выше. Почему это происходило? Говорится, что они смотрели на себя и на других, не креста Божия. Если бы прихожане Каринской церкви могли видеть себя в свете Христа, они бы смогли увидеть свои собственные немощи и грехи. А то, что они получили как подарок, красноречие, знания, дары, они считали бы исключительно благодатью Божией. Но они не могли видеть себя через крест, они смотрели на себя вне креста. В результате они не видели собственных недостатков и грехов, но видели собственную самоправедность. Поэтому все, что они безвозмездно получили от Бога, Бога не выглядела для них как исключительная благодать, а становилась их собственной праведностью и гордостью. Но что происходит с человеком, который не видит своего греха и немощи, но замечает только свою праведность? Грехи и недостатки других кажутся еще большими в его глазах. Когда человек такими глазами смотрит на мир, он самовозвышается, а другие становятся все ниже и ниже в его глазах. Такой человек гордится только собой, возвышает только себя, других уничижает. И тогда может ли не разгореться вражда и в церкви, и в миру из-за такого человека? Это относится и к молодоженам. Если муж считает умным только себя, если он полон чувства превосходства, если он думает, что только его родители молодцы, а семья жены ничего из себя не представляет, такие супруги не проживут долго и обязательно разведутся. Запомните и говорите такие слова друг другу. Ты лучше меня. Я очень счастлив, что женился на тебе, который лучше меня. Также не забывайте слова, которые соединяют, подобно клею, слова шибаковорящие, слова мира. Это слова ⁇ извини, я поступил неправильно ⁇ прости меня. С тех пор, как была основана Церковь Мир, прошел уже 21 год. Можно сказать, что медовый месяц Церкви уже позади. Настало время, когда люди в душе стали раздражаться друг на друга. Мы смотрим друг на друга, и нам кажется, что мы все знаем друг о друге. Мы испытываем раздражение. Уже нет никакой таинственности. Будет ли чувство, что этот человек драгоценен? Захочется ли быть ближе к такому человеку? скажите, как нужно смотреть на известные картины? Близко или далеко. Когда люди общаются близко, гораздо больше, чем хорошее, им становится видно немощное, слабое. Слабости и недостатки становятся видны еще больше, поэтому в душе поднимается чувство неприязни. Другие прихожане и лидеры церкви не должны несерьезно относиться к этому, но пойти к такому верующему и попытаться устранить причину этого. Но как можно решить проблему плохих чувств по отношению к другому человеку? Как можно решить проблему с мужем, которого ненавидят? Прошу вас, чтобы вы поступили как апостол Павел в сегодняшнем тексте. Апостол Павел пытался разрешить проблему в церкви не через суд, а через истину Христа. Нам тоже необходимо решать проблему с в семье или в церкви посредством истины креста. Не пытайтесь решить свои проблемы вне креста. Желаю, чтобы вы стремились и старались изо всех сил смотреть на проблемы через крест и решать их через крест. Когда мы смотрим на мужа вне креста, всякая надежда пропадает. Когда мы смотрим без креста на детей и ближних, у нас нет надежды. На самом деле, даже наша церковь может выглядеть безнадежной, потому что это собрание грешников. И прежде всего, у самого пастора много того, что еще не умерло на кресте. Если пастор таков, что говорит о прихожанах? Поэтому проблемы церкви начинаются с кого? С пастора? Хочу сказать по-другому. Люди могут подумать, что церковь мира отличается красноречием и познанием, что она богата дарами. Он может подумать, поэтому в этой церкви не разочаруют наших ожиданий, а все надежды наши Но в этом мире нет идеального собрания людей, потому что это собрание грешников. Куда бы мы ни пошли, в любой церкви будут лишние разговоры, будут неприятные вещи. Поэтому людям остается <связать> только разочаровываться. Один на этой земле церковь один не один может один быть совершенной и похожей на Царство Божье, а люди, живущие на этой земле, никогда не, один не один смогут один оправдать наши надежды и ожидания. Хочу повториться: один один на этой земле нет идеальной церкви, нет и идеального пастора. Но даже если представить, что все-таки идеальная церковь существует, давайте предположим, что есть совершенная и чистая церковь, в тот момент, когда такой и источающий злогоднее человек, как я, переступит порог такой замечательной церкви, эта церковь также погрузится в грязь. Поэтому только когда мы смотрим на церковь через крест Иисуса Христа, мы можем иметь надежду. Когда мы смотрим на себя и на других через крест, созидается надежда. Надежда не падает на нас, как плод курмы дерева. Это то, что мы должны созидать вместе совместными усилиями. С тех пор, как Павел основал церковь в Коринфе, прошло три года. Ожидать, что на трехлетнем дереве поспеет и упадет плод надежды, может быть напрасно. 선물입니다. Итак, подведем итог. Когда мы смотрим на себя и на других не креста, видны только самоправедность и недостатки других. Но когда мы смотрим через крест, становятся видны собственные немощи и праведность других людей. Есть то, что мы должны искренне исповедовать. Мы все немощны, мы все имеем недостатки. Но став причастны к кресту, мы получили прощение грехов и спасение. Мы стали чадами Божьими. Как Павла, Крест – есть сила Что сейчас более всего нужно прихожанам на церкви? 예수, Это принять истину Христа и следовать за Ним. И только через крест шест смотреть шест на себя, только через крест смотреть на, на других людей, только через крест смотреть 바라보겠습니다. на все вокруг. Сделайте на силу Божью, явившуюся на кресте. Смертью Иисуса Христа на кресте явилась удивительная сила. Все грешники, обреченные на смерть, принимая крест, обретают жизнь. Все мы, спасенные силой Креста, соединены в церковь и живем в этом мире. Прошу, чтобы вы усыпили споры, ревность, ненависть, раздоры, но считали другого лучшим себя и наполняли миром мощи церковь, которая из тела Господня. Апостол Павел сораспял себя на кресте Иисуса Христа. Давайте мы свое тело, душу, жизнь сораспнем на кресте. Будем стараться, чтобы отвергнуть свое «я», а внутри нас жил Иисус. Иисус Христос, наш Господь. Также раскнем на кресте Иисуса Христа все то, что мы любили в этом мире. Примем решение отныне смотреть на все только через крест Иисуса Христа, думать обо всем через крест. И будем осторожны, чтобы даже в подсознании мы не находились вне креста. Старайтесь смотреть на мир через крест. Будем смотреть через крест на себя и других 기간, людей. 하지만, Если мы там, будем жить так, то место, где мы живем, преобразится в Божье. станет 여러분, оптимизмом. 여러분, давайте 여러분, хотя бы 여러분, раз 여러분, постараемся 여러분, жить 여러분, так. Благословляю 여러분, всех 여러분, прихожан Церкви Мир, чтобы они исполнились Христом. Благословляю вас именем Иисуса Христа, чтобы наша церковь, 여러분, церковь, 여러분, церковь 여러분, и 여러분, наши 여러분, семьи 여러분, всегда 여러분, были наполнены спасением. 하나님, Господь, мы благодарим Тебя всем сердцем. Господь, отныне мы хотим удалить все наши собственные суждения, все наши личные точки зрения, но смотреть на все только посредством креста. Господь, мы хотим смотреть на все только через крест Христов. Господь, мы благодарим Тебя. Благодарим Тебя, Господь, что нам в Твоем кресте распинается Мое Я. Господь, благодарим за то, что ты делаешь нас теми, которые гордятся только Крестом Иисуса. Христа. Молимся святым именем Иисуса Христа. Аминь. Амин. Амин.